этом мире не судят по цвету плащей. Некромант здесь хранитель, а не лиходей. Только тьма все равно собирает налог, если братом предан и брошен у ног. Через темный портал, сквозь мерцанье преград, он шагает вперед, устремляя свой взгляд. На плече его тяжесть бесценных оков, та, что злится и бьет, не жалея кулаков. Картакар, ты не смеешь, там где-то Лисан. Земли южных обманом попали в капкан. Клан в опасности, я не желаю бежать. Только Лич продолжает упрямо шагать. А она, извернувшись, глядит на плечо. Рана скрылась, затянута в ней горячо. Облегченно вздыхает, отступит испуг, но от мыслей нелепых запутаний круг. Ведь понятие муж и пугающий Лич даже светлым умом невозможно постичь. Разве могут у монстра наследники быть, но от статуса суженых не отступить? И не он ее силой привел к алтарю. Резонанс не подвластен ни тьме, ни царю. Древней магии искра сплела их пути. От привязки супругов теперь не уйти. О, как обманчива мира молва! Там, где пугают, спасают права. Там, где предательство дышит в дворцах. Честь укрывается в темных стенах. Страшная маска и холод оков прячут живую, ранимую кровь. Монстр для толпы, для законов изгой, станет для суженой крепкой стеной. Отпусти меня! Лови сердито шипит, но супруг, как скала, непреклонно молчит. Сквозь прорехи на белой рубашке мужской виден сильный, уверенный стан боевой. Хоть абсурд этой сцены доводит до слез, но мужчина красив, и красив он всерьез. Рассмеялась не кстати над мыслью своей. Лич споткнулся средь гулких пустых галерей. Чертыхнулся, поправил жену на плече. Заворчал недовольно в мерцании свечей. Что за женщина? Просто крушение основ. Ни истерик, ни страха, ни жалобных слов. Она фыркает. Сам ведь не принц из мечты. Только в сердце тревога из-за суеты. Брат остался в ловушке, у Айки беда. Ну а с мужем она разберется всегда. Темный замок укрыл полумрак. Только смертью не веет никак. Давит купол, но вымытый пол. Вместо мрака защитный ореол. Злая байка трещит, как стекло. В логове монстра таится тепло. Картакар, имей совесть, вздыхает она. Не ко мне все претензии, ты мне жена. И отныне ты здесь, не ищи-ка проблем. В безопасности этих невидимых стен. Свое слабое место я должен беречь. Но Ловедию трудно просто пресечь. Я не вещь, и
извольте-ка это учесть. У меня своя жизнь, свои замыслы есть. Мне диплом защищать и вообще на носу сдача практики. Спорит она на весу. Картагар усмехнулся, оплошность и спешка. Звучит в его голосе злая насмешка. Завалила ты практику, гордость долой. Сбросишь лишнюю силу на поле со мной. Был бы прежним я, свой бы кураж предложил. Часто практиковал бы, колдун процедил. И сквозь холод проклятия, сквозь мрак полумер сквозит страсть мужчины, ломая барьер. Наш замок без стражи волнует соловьи, а лисану князя в пугающей яви. Что Наргон задумал? Опасную сеть. Там Питер и ведьма, чтоб дом сберечь. В уме же у брата лишь мусор пойми. Так висни спокойно и пыл свой уйми. Звучит это властно, но лови поймет. За маскою деспота сломленный лед. Он прячет за грубостью раненый дух, к ее возмущениям вовсе не глух. Она изучает твердыню во тьме. Здесь нежити нет ни в стенах, ни вовне. Ее поражает не куполом мрак, а то, что живые не чувствуют страх. Ты права не имеешь, бунтует в сердцах. Взгляни на запястье, ответ на устах. Имею ли право, супруга должна идти за супругом, на то и жена. Я в чем-то здесь деспот, привыкнуть изволь. Ты лич, не сдает она дерзкую роль. Да, лич, привыкай, обрывает сурово, толкнув в главный зал дверь без лишнего слова. Двери в зал распахнулись, и грохот ведра. Ох, Мерсер, вы бледнее, чем были вчера. Голос Клавдии ахнул, нарушив покой. Как же можно с разодранной так-то спиной? А девчонка-то кто? Неужели беда? Вы похитили, что ли, ребенка сюда? Из соседей, из знатных совсем стыд пропал. Эта бывшая няня устроила шквал, полотенце сжимая, как розгу в горсти, обещает владыке преграды снести. Маленькая, худая, совесть есть у вас? Обнять да пожалеть, что за чудеса? И немедленно девочку с миром домой Лич сгрузил свою ношу и, встав пред женой, сползшую бретельку платья поправил слегка. Прядь за ушко заправила монстра рука. Улыбнулся чуть видно одними губами, снисходительно слушая бурю с речами. Лови смотрит, смеясь, на разрушенный миф. Где же страшный владыка, жесток и гневлив? Угомонись, Клавдия, это леди, жена. Голосом строгим прервал он слова. Спальню пусть выберет, дай ей покой. Платье от матушки, может, раскрой. Новых нарядов сейчас не купить, а меня до утра ни за что не будить. Как же жена, няня все не поймет. Лич, усмехнувшись, запястье берет.
Искры браслетов рассеяли тьму, брачную клятвой ответив всему. Суженая некромантка она, ты же фактически дома жена. Вопрос этот закрыт, Картакар произнес. Клавдия в счастье не прячет уж слез. Ой, браслеты, какое тепло! Я уж думала, счастье нас обошло. Бледненькая, махонькая, ничего, откормим! Служанка щебечет легко. Картакар, слыша этот щенячий восторг, глухо рычит, завершая весь торг. Шаг ускоряет, уйти поскорей, но Лаведия ловит ее у дверей. Вслед побежала, вцепилась в рукав мрачного мужа, на месте прижав. «Постой!» — говорит, там Лисан в западне. 3 дня ни вестей, ни сигнала во тьме. Ты скрыл место бой, не оставил печать, но как непричастность сумеем доказать? Дом ловчие фон почистили дотла, закрыв артефактами злые дела. Улик не осталось ни душ, ни следов, лишь магия смерти от этих волков. Лич хмыкнул, руки у жены не отняв. Ты думать начала, свой шок обуздав. За купол барьера чужой не пройдет, а значит, подбросить улик не рискнет. Когда следователей брат позовет, консервация все подозрения сметет. Сам жертвенный акт он докажет легко, а ловчие — это теперь далеко. Свою энергетику я не стирал, напротив, я четкий свой след прописал. Мне пачкать свой статус совсем не впервой, я должен для всех быть безжалостной тьмой. Поэтому ловчих повесят на мне, а вы остаетесь от дел в стороне. Но мне же припишут с чудовищем пакт. Скорей, что похитил, ведь это же факт. Ваш клан извлечет из скандала профит, Наргону придется менять свой гамбит. Он планы зачистки отложит на срок. Скажи мне спасибо за этот урок. Ты мне брата спасешь, шепнула жена. В ее голосе дрогнула тихо струна. Может, шею Саманте сверну я, жена, чтоб мой брат пробудился от мрачного сна. Пусть невольно, но Лисану я помогаю, но пока я в уме, я тебя не пускаю. Та Саманта Раркита, твоя фаворитка, пальцы сжали ладонь, как незримая пытка. Картакар кашлянул, не теряя лица. То был лишь эпизод, не роман для венца. Пару раз мы делили постель в те года, как посольство отводников прибыло сюда. Она знала, любви в моем сердце к ней нет. Ей от связи был нужен лишь мой кабинет. И конфликта из-за нее с братом не знал. Княжий двор эту ложь на пустом раздувал. С кем спит брат мой, не мой интерес и дела. Эта тема давно для меня умерла. Любопытство утешил, теперь отпусти. Мне бы крови попить, чтобы сил обрести. Да, прости. Разжимает ладони она, тут вздыхает служанка, добра и верна. Говорила вам Мерсер, разлили вы зря. Заменитель, теперь откровенно говоря, вам придется в подвале крыс снова ловить. Лич сквозь зубы рычит, можно было и скрыть. Так, быть может, жена на вас сможет влиять.
не сдается служанка, чтоб лича унять. Посмотрите, как бледно девчонка стоит, ей же жалко вас мера, сэр, душа ведь болит. Картакар прорычал, стиснув зубы в тот миг, и раздался под сводами яростный рык. Жалость — чувство последнее в этих стенах, что хотел бы я видеть в супруге глазах. На неделю домой меня отпусти, я дождусь там Лисана, чтоб клан наш спасти. Заменитель для крови тебе привезу. Я похож на глупца, чтоб поверить в бреду. Помоги мне узнать, жив ли брат мой сейчас. Как ты мыслишь связаться с Наргоном тот час и спросить его прямо, не убил ли ты там? Сжала пальцы супруга, не веря словам, развернулась уйти в полутемный пролет. А ну стой, Картакар прерывает полет, развернув ее резко к широкой груди, убивать главу клана во княжьей сети. Слишком рисковый ход после смерти моей, трон под братом шатается все тяжелей. Он Лисана отвлек, но убить не готов, а вот ты — это цель для его кандалов. Для Наргона обуза, разменная кость, а со мной ты жена, а не временный гость. Я тебя не обижу и честно скажу, если буду сдыхать, в тот же миг отпущу. Даю слово, он мрачно ее осадил. Сделку хочешь, пусти, лови, спорит без сил. Я в конце концов лич, он оскалил клыки. Ну и лич, для чего притащил ты меня? Чтобы спальню я выбрала, слезы роня. Лучше в княжьей темнице всю правду узнать, чем в неведении здесь от тоски изнывать. Сама в княжеский дом в темницу пойдешь, даже я не спасу, если там пропадешь. Тяжело выдыхает, скрывая свой пыл, я сказал тебе нет, этот спор прекратил. А что если я в спальне твоей поселюсь? Бросит вызов она, прогоняя всю грусть, и останусь там жить, раз мы муж и жена. Тут у лича внезапно порвалась струна. Хочешь, чтоб я супружеский долг исполнял? Рыкнул он, и в глазах его вспыхнул запал. Ты играешь с огнем, я остался мужчиной, уверена, что хочешь, чтоб лич стал причиной. Впрочем, к ложу другому я не подпущу. Он рванул ее к сердцу, холодный как лед, чтобы страхом прервать ее дерзкий полет. Поцелуй его жесток, в нем властность и злость. Доказать, что она здесь не пара, а гость. Но сквозь холод проклятия, ломая запрет, голод прежнего чувства выходит на свет. А для лови все замерло, сжалось вокруг. Это первый ее в жизни сладкий испуг. Неестественный холод исчез без следа. Где ждала она льда, там живая вода. Руки лови на шею легли, как во сне, отвечая безумной и нежной волне. Лич, отпрянув девчонку, отстранил назад, шипя, словно сам угодил в пылающий ад. Напугать ее думал, но сдался он сам, раскололась его пустота пополам. Ненормальная! Шепчет,
за плечи держа, но ни капли не дрогнула, лови душа. Пришло четкое знание, душа не мертва, это просто защита, клыки и слова. Второй дар призывая, чтоб в тайну шагнуть, кладет руку мужчине на хладную грудь. Она, видящая души, свой дар некроманта в этот миг обратила она без таланта, что увидела Лави истерзанный дух, что к боли и горю остался не глух. Там живой человек, он душой не убит, и сердце мужское, как прежде, горит. Честь и совесть хранит он за черной чертой, понимает, лови всей своей чистотой. Вдруг вспышка, и слабость сбивает с колен, тьма уносит сознание в спасительный плен. Обнулилась досуха, погас ее свет. Для мага страшней испытания нет. Теряя реальность средь каменных стен, падает Лави в безжалостный крен. Но сильные руки поймали в полете, он чувствует брешь в ее магии, в плоти. Магический спад, пустоту без конца. Безрассудная спрыгнула маска с лица, видящая души, весь резерв до нуля. Да откуда свалилась на голову? Он на руки Лави с тревогой берет и в спальню свою осторожно несет. Эй, Клавдия, быстро готовь мне отвар с ромашкой и мятой, чтоб сбить этот жар. Порошок фогры в спальню немедля неси, командует Лич, чтобы жену спасти. Две правды столкнулись, как волны о скалы. Для верности мира и вечности мало. Он хочет сберечь, она хочет в бой. Связаны намертво общей судьбой, где грань между пленом и домом родным. Если стали теперь они чем-то одним. Она разметалась на темных шелках, свинцовая слабость в изящных руках. Сквозь мутную дрему, сквозь морок и бред она потянулась за мужем вослед. Вцепилась в ладонь, как в спасительный круг. Тамайка Лисан, замыкается круг. Спаси их, Карти, обрывается вздох. И Лич замирает, застигнут врасплох. Карти без паники, просто на «ты», смела в одночасье броню и щиты. Он сел у изножья, поправил постель, в душе унимая глухую метель. Я выдерну брата, звучит сквозь туман. Наргону не выйдет захлопнуть капкан. Не нужно тебе в эти лезть жернова, я все сам решу, ты была бы жива. Он поет девчонку горячим отваром, где фокра и мята свиваются паром. Касается бережно светлых волос. Спи, горе мое,
я избавлю от слез. Вдохнул запах ландышей с бледного лба. О, как же безжалостна нынче судьба! Мужчина не монстр у этой кровати. Сидит, проклиная чужое проклятие. Насмешка богов, шепчет он в тишине. Где б раньше ты, девочка, встретилась мне? До страшного часа, до бездны седой, до подлости брата, что стало бедой. Как смел я втянуть тебя в этот кошмар? Ты чистая искра, мой гибельный дар. Зачем же ты душу смотрела мою? Ведь я недостоин стоять на краю. Он тонкую руку в ладонях сжимал, и страшный владыка в ночи исчезал. Говорят некроманты, служители зла, что от их ритуалов восходит зола. А в сияющем замке, где правит закон, у камина в раздумьях застынет Наргон. Он глядит на портрет, где их мать Агата обнимает Икарти из старшего брата. Где же тот перелом, что разрушил их связь? Скрыл тоску за гордынею предавший князь. А в соседнем крыле, средь погасших свечей, спит Лисан, став добычей незримых сетей. Там Саманта дурманом поет его всласть. Для чего над головою ей тайная власть? Что за страшный обряд в тишине предрешен? Этот замысел мраком пока окружен. А на юге тем временем зреет гроза. Смотрит ведьмина внучка угрозе в глаза. Айка с Питером дома не станут молчать, поднимая на поиски верную рать. В клане южном не принято ждать взаперти. Если главу с сестрою им нужно спасти. Мир уверен, что Лич — это корень беды, но у светлых интриг ядовитей плоды. Иронична судьба, этот изгнанный зверь от реального зла закрывает им дверь. Запах ландышей слабо плывет в полутьме, где доверие вспыхнуло в мрачной тюрьме. Картакар у постели сидит, как немой, охраняя нежданно обретенный покой. Мрак не властен над тем, кто остался собой. Спи, отчаянный свет, я останусь с тобой.